какую я вам могу рассказать песенку про Новый год в лес. Да, в лесу родилась елочка, а кто ее родил? 4 пьяных ежика и Гена крокодил. Вот, вам это стишок. А дальше я не знаю, там что-то на проводах, и там ежику хана что-то. Ну, дальше я не помню. Всем пока.